Сегодня будем делать, как разжечь костер в походе с папой. Столько программ видели насчет выживания. Вот решили попробовать сами разжечь огонь. Без спичек, без ничего. Ну вот, веточки набрали. Да. Ну это при наличии, если потеряешься, где дерево будет. Одну ровную палочку. Так, одну ровную палочку. Чуть-чуть ее заточим. Времени мы не нашли. Да, без коры попробуем так. Потом немного опилок настругаем так. И одну вот такую палку. Ей будем крутить. Теперь здесь надо настругать. Настругаешь. Тонкий настругаешь. Он хорошо загорался. Не толстый, а что тонкий. И порежь. Попрямей ставь, вот так, да, повыше попрямей ставь. Может так. Сделаем этот свечок. Слишком длинный. Получился как лук. Да, свечок. Так, нашу палочку сюда заворачиваем. Слишком сильно натянули. Все должно так работать. Так. Ты вот это держи. Нет, нижний. Почти что получается у нас. О, давай. Днела. Во.